Эфир Абхазского телевидения продолжается. Вы смотрите информационный выпуск Амши-Кушара. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. В Сухуми прошла финальная панельная дискуссия перед гражданским форумом, запланированного на 12 марта. Какие изменения ждут гостей республики в этом году и как планируют упростить переход через основной пункт пропуска – выездное совещание министра туризма. Как в Сухуми объединили археологические раскопки и реконструкцию набережной, наши корреспонденты расскажут детали преображения. Подготовке к курортному сезону посвящалось выездное совещание, которое провел министр туризма Астамур Логуа на КПП ПСОУ. Астамур Логуа, начальник погрануправления СГБ Абхазии, руководитель КПП ПСОУ и представители профильных ведомств обсудили начало подготовки к туристическому сезону, чтобы сделать отдых привлекательным и безопасным. В поездке министра сопровождала наша съемочная группа. Репортаж Шазины Ханагуа. Время не стоит на месте, и вместе с ним меняются подходы к развитию туризма. Открывая встречу, министр туризма Астамур Логу отметил, что сегодня идет серьезная борьба за каждого туриста. Абхазия должна быть конкурентоспособной и привлекательной на фоне курортов Краснодарского края, а также Турции и Грузии, которые активно развивают свои туристические направления. Конкуренция ведется за внимание одного и того же путешественника. Граница – это ключевая точка входа, через которую прибывает большинство гостей. И именно здесь формируется первое впечатление о стране. Появилась воздушная гавань, аэропорт Абхазский, но вы знаете, что пока несоизмеримы потоки, которые пересекают границу по реке Псоу или перелетающие, скажем так, Сухумский аэропорт. Повышая уровень сервиса, привлекательности и в том числе и ответственности своей, реализовать проект туристско-информационных центров. Это будет в аэропорту, на ЖД вокзале. И вот хотим на границе ПСОУ такой же центр установить. Гость, который впервые посещает Абхазию, сможет обратиться в туристско-информационный центр при Министерстве туризма. Здесь можно получить полную информацию о том, как развивается страна, что можно посмотреть, какими возможностями воспользоваться и чего не стоит делать в республике. В первую очередь, безусловно, это вот все те, скажем, наработки, новые какие-то подходы, новые локации, новые направления. Вы знаете, что мы стараемся, чтобы этих локаций, скажем так, популярных маршрутов становилось все больше и больше. И хотим в то же время об этом рассказывать нашим гостям в самом начале их путешествия в Абхазию. Я хочу очень отметить, и вот раз журналисты здесь находятся, в том числе, есть недопонимание участия общества. Они считают, что этот центр будет замещать работу, скажем так, абхазского бизнеса и экскурсионного, и там в сфере такси или еще в чем-то. Нет, абсолютно это не так. Мы наоборот хотим познакомить, представить все эти компании, чтобы турист, зайдя в центр, мог для себя открыть новую службу. Министр туризма отметил, что не менее полумиллиона человек посещают республику в качестве однодневных туристов. Также на встрече был обсужден вопрос реконструкции пункта пропуска Адлер. Здесь как продумать? Вы, наверное, с коллегами уже разговаривали. Может, отдельная полоса будет. Туроператоры эти вопросы ставят. Как это сделать так, чтобы не отразилось на сезоне, так как мы понимаем, что все доходы наши, это Новоафонская пещера, озеро Рица, такие, скажем, локации, куда чаще всего приезжают эти гости. Мы должны максимально подумать, как организовать процесс, чтобы не пострадал и бюджет наш, скажем так, да, и пополняемость его. Это первое. Второе, значит, как 26-27. Мы такую цифру слышим, что аж 2 года будет реконструкция идти. Предполагается ли что-то создать, какой-то коридор или дорогу для того, чтобы хотя бы по однодневным экскурсантам было какое-то упрощенное, не знаю, или проезд, или отдельная линия. Решение реконструкции было принято несколько лет назад. Активная фаза работ начнется в текущем году. В 2025 году на абхазо-российской границе было зафиксировано около 13 миллионов пересечений в обе стороны. Глава погрануправления СГБ Абхазии Рустам Латипов отметил, что речь идет о пешеходном направлении. По автомобильному количество пересечений составило до 3 миллионов единиц транспортных средств. Если говорить о схеме, то с нашей стороны мы, пограничные органы Республики Абхазия, выстраиваем работу по максимально упрощенной схеме.
Касаемо деятельности соседнего контрольно-пропускного пункта МАП «Адлер», с учетом работы, внесением учетных данных в электронные базы, те параметры, которые сегодня существуют на МАПе, они превышают нормативы более чем в 6-7 раз, пиковые периоды. И, соответственно, значит, соответствующими уполномоченными органами Российской Федерации признаются наиболее сложной, наиболее загруженной контрольно-пропускным пунктом по всем сравнению контрольно-пропускным пунктам, сегодня осуществляющий свою деятельность на границах Российской Федерации. Точной даты завершения работ по реконструкции пункта пропуска пока не озвучено. Эти работы могут повлиять на транспортное направление. Будет закрыта 11-я полоса и грузовая площадка. На пешеходном направлении изменения будут минимальными, сообщил начальник КПП ПСО Вадим Попцава. Потому что то, что строительство идет пешеходного, это будет временный терминал для увеличения пункта пропуска, где сейчас переходят люди. В основном повлияет на транспорт. Вы говорите, когда транспорт, они предполагают, транспорт это же в том числе экскурсионное обслуживание и так далее. О каком-то разделенном они не вели речь. В общем ведется речь, что грузовая площадка намного уменьшится, но в основном в летний период вот то, что закрывается 11-я полоса, в основном они использовали для туристических автобусов. На встрече также обсудили работу границы во время атак беспилотников и вопросы обеспечения безопасности граждан. Все мы наблюдаем отголоски специальной военной операции в последнее время, которые доходят до нашего участка границы с Российской Федерацией, и периодически работа систем противовоздушной обороны как на российской стороне, так и на нашей стороне вызывает необходимость при остановке работы КПП. Соответственно, на период летнего туристического сезона, когда будут максимально загруженные цифры, тут усматривается необходимость эффективного взаимодействия со всеми, значит, структурами, представленными на границе. В ходе совещания были рассмотрены ключевые и насущные вопросы, после чего участники провели осмотр территории, примыкающей к КПП ПСО. Шазина Ханагуа, Адам Ирдженя, Абхазское телевидение. Аля Савицба стал победителем знания премии 2025 в номинации за вклад в сохранение памяти о подвигах защитников Отечества. Аля Савицба – заместитель командира интернациональной бригады «Пятнашка», советник министра просвещения России, руководитель всероссийского проекта «Служение. Твой герой» Роспатриот-центра. Награду вручила статс-секретарь, заместитель министра обороны Российской Федерации, председатель Государственного фонда «Защитники Отечества» Анна Цивилева. Благодарственное письмо президента России за активную просветительскую деятельность. Добрый вечер, дорогие друзья, добрый вечер. Я честно, я прям просто шокирован. Вы знаете, я, конечно же, хочу сказать спасибо организаторам этого замечательного проекта «Общество знания». Хочу сказать спасибо членам жюри, всем, кто принимал участие в голосовании. Но самое большое спасибо хочу сказать парням своим. Кабр, Сейн, Москаль, КамАЗ. Если бы не вы, меня бы не было на этой сцене, поэтому, наверное, все-таки самое главное спасибо вам. Хочу огромное спасибо сказать моему родному коллективу Роспатриот-центру, а Росмолодежи, которая поддерживает меня во всем и в реализации данного проекта. Но если я в жизни хоть чего-нибудь добился, наверное, это все-таки благодаря моему народу, который вложил в меня умение, наверное, любить. Поэтому, с вашего позволения, эту награду я посвящаю своему маленькому народу Республики Абхазия, многонациональному народу Абхазии. Спасибо вам огромное. Алис, поздравляем вас от всей души.
Теперь перейдем к эскалации на Ближнем Востоке, которая началась 28 февраля с ударов США и Израиля по Ирану. Перед вами последние кадры из Ирана, предположительно из города Кум. Как сообщается в местных СМИ, удару подвергся офис Совета экспертов, который избирает следующего верховного лидера Ирана. Взрывы также происходят в столице страны. Тегеран, в свою очередь, заявляет, что продолжает удары по американским базам на Ближнем Востоке. Взрывы сегодня были слышны в Катаре и Бахрейне. Также в Иране сегодня проходили траурные шествия по погибшим в результате израиль-американской атаки на школу для девочек в прошедшую субботу. Жертвами ударов стали более 160 человек, среди них многие дети. Общее число погибших в Иране выросло до 787. Израиль также несет потери. Тем временем израильская армия заявила, что ввела войска на юг Ливана и заняла несколько позиций в приграничной полосе. Также сегодня Израиль продолжает наносить ракетные удары по Ливану, включая ее столицу Бейрут. Атаки со стороны Израиля начались в понедельник после того, как ливанское движение ударило по северу Израиля в качестве мести за убийство верховного лидера Ирана Али Хаменеи и неоднократные акты агрессии Израиля. Хизбалла также добавили, что целью их обстрелов были израильские объекты противоракетной обороны. Минздрав страны заявляет, что со 2 марта в стране уже погибли 40 человек и больше 240 получили ранения в результате атак. Первый борт почти за 3 суток приземлился в понедельник в Москве из Абу-Даби. Также вечером прибыли самолеты из Дубая и Маската. Российская авиакомпания «Аэрофлот» также начала вывоз пассажиров с Ближнего Востока. Почти 13 тысяч авиарейсов было отменено с 28 февраля с момента обострения конфликта в регионе. Мы поговорили с политологом Павлом Данилиным, который считает, что, напав на Иран, США и Израиль сделали просчет. Соединенные Штаты и Израиль рассчитывали, что уничтожением руководства Ирана они смогут не просто обезглавить эту страну, но и подтолкнуть народ Ирана к восстанию и к свержению правящего режима. Однако это была ставка, которая не сыграла. Наоборот, жесточайшие удары по Ирану, предательство каких-то групп привели к тому, что народ Ирана сплотился, и корпус стражи исламской революции начал максимально жестко отвечать, причем бить по всем американским базам и по всем местам дислоцирования американских военных в странах Персидского залива. Также был прекращен трафик через Ормузский пролив, что тут же подняло цены на энергоресурсы. Это было довольно-таки неожиданно. Вместо того, чтобы поднять руки и сдаться, Иран начал отвечать. Просчет, жесточайший просчет, примерно такой же просчет по качеству, который был допущен глобалистским Западом и теми же Соединенными Штатами, когда они решили втянуть Россию в войну на Украине. Они тоже рассчитывали, что как только по России будет нанесен скоординированный удар глобального Запада, Россия поднимет руки и сдастся. Внутри России произойдет верхушечный переворот, и к власти придут марионеточные новые правители. Но этого не произошло. Они рассчитывали, что то же самое произойдет и в Иране, и это тоже не произошло. Для Соединенных Штатов это катастрофа. Если конфликт продлится еще хотя бы месяц, это не просто катастрофа будет, это для Трампа будет приговор, причем, может быть, даже в прямом смысле этого слова. Последняя перед гражданским форумом панельная дискуссия прошла в Сухуми. Форум «Диалог, развитие, согласие» состоится по инициативе Общественной палаты 12 марта. Темой дискуссии стала реформа политической системы. Репортаж Гугу Цевардания.
Конституция Абхазии была принята в 1994 году. За это время в нее несколько раз вносились изменения. Они коснулись разных положений основного закона страны, но не политической системы. С начала 2000-х в стране происходят политические кризисы, и создание комиссии по конституционной реформе были своеобразным ответом на происходящее, подчеркнул в начале встречи член Общественной палаты юрист Тамас Кецба. После всех кризисов, я бы так сказал, наше общество переносило в высочайшую степень психоэмоциональную нагрузку и выходило из этих кризисов более разобщенным, не консолидированным, а более разобщенным внутри себя. По мнению юриста, изменения в Конституции должны коснуться двух важнейших аспектов – перераспределения полномочий между исполнительной и законодательной ветвями власти, изменение избирательного законодательства, а именно переход к пропорционально-мажоритарной системе. Сразу хочу оговориться, это наше видение, это не истина в последней инстанции. Это, если хотите, приглашение к деятельному диалогу и созиданию. У нас нет никаких иллюзий, что вот эта реформа и только это. Но я хочу высказать свое убеждение, что очень важно, чтобы на нашей сегодняшней встрече и на гражданском форуме, который пройдет 12 марта, участники подтвердили, констатировали необходимость, сама по себе констатация необходимости реформ уже очень важна. Вячеслав Черикба, руководитель Центра стратегических исследований, считает, что жесткая централизация власти в Абхазии не соответствует историческому опыту народа. Он предлагает перейти к консенсусной демократии, которая позволит учитывать мнения разных групп населения и вовлекать их в процесс принятия решений. Это может помочь укрепить доверие общества и создать более стабильную политическую систему. Если возьмем мы нынешнюю систему выборов, то, в общем-то, большая часть людей, которые могли бы внести вклад в законотворчество и вообще управление страной, они оказываются за пределами властной конфигурации, поскольку нынешняя система выборов, она исключает их успех их в случае участия в выборах в парламент. Я думаю, понимаете, о чем я говорю, что это очень сложный процесс, который также затрагивает необходимость консолидации финансовых ресурсов, которых не у всех есть. Огромное число людей, которые могли бы внести большой вклад в развитие общества, они оказываются за пределами, за бортом. Необходимость реформирования органов государственной власти и внесения изменений в Конституцию Республики Абхазия обсуждается давно. В 2025 году Общественная палата на основании анализа мажоритарной системы, действующей в Абхазии, а также изучения работы законодательной власти, пришла к выводу о целесообразности внедрения смешанной пропорционально-мажоритарной избирательной системы на выборах депутатов парламента. Это представитель народа, это народное собрание. И поэтому лишать возможности наше население, в частности наш народ, избирать человека не просто под флагом какой-то партии, а конкретного человека, кого не знают, не изберут. Во-первых, вот здесь я повторюсь, было правильно сказано, уже были внесены изменения в Конституцию. До этого было не более 2/3 могли партии выдвигать по всем округам. Расширили, сказали, пожалуйста. Если партии пока не сильны, я, возможно, не знаю, может, через некоторое время они будут настолько мощные, что они будут в парламенте только они заседать, это никто им не запрещает. И мы к этому должны отнестись. Что касается реформы в плане того, чтобы полномочия передать больше парламенту, эта комиссия в свое время под руководством Натальи Нуриевны Акопа была, я считаю, что очень хорошая. Потом его рассматривали, он в парламенте лежит. Я думаю, что там очень правильное распределение функций, чтобы у президента были лифты, где люди могут, я извиняюсь, парламент, чтобы утверждал. Это абсолютно правильно. Батал Иванович сказал, что у нас это орган, состоящий из представителей народа.
И да, и нет, Батал Иванович. Да, конечно, потому что это все граждане Абхазии. Но только поэтому. По своему качественному содержанию это не должен быть съезд Советов народных депутатов. Мы должны иметь профессиональный парламент, состоящий из политиков, а не форум народа. Если мы хотим собрать форум народа, это в какой-то другой форме надо делать, народный сход и так далее. Если мы хотим узнать мнение всех. В этом принципиальное различие. Около 2 часов длилась панельная дискуссия с представителями различных ветвей власти, научного сообщества, граждан страны. Мнения разные. Часть присутствующих за сохранение сильной президентской власти при одновременном реформировании партийной системы. Другая за переход к пропорционально-мажоритарной системе. Все предложения войдут в общую резолюцию по итогам гражданского форума 12 марта. Гугут Савардания, Ахрамичба, Абхазское телевидение. В республике продолжается установка модернизированных приборов учета. Согласно проекту, в 2026 году по стране планируется установить 60 тысяч. По поручению президента работы должны полностью завершиться в текущем году. Проект будет реализован в 2 этапа. На первом проведут установку 23 тысяч приборов учета в многоквартирных домах с полной реконструкцией внутридомовых электрических сетей. Работы охватят более 500 домов по всей республике. Второй этап предполагает оснащение 37 тысяч индивидуальных жилых домов современными интеллектуальными приборами учета. Работы по установке умных приборов учета ведут энергетики Черноморэнерго совместно со специалистами компании Smart Energo из Татарстана, которые специализируются на создании и реализации под ключ комплексных решений на базе интеллектуальных систем учета электроэнергии. Таким объемом, такого качества мы были готовы, но не в таком объеме, скажем так. Ну ничего, работаем. Монтируем новые лотки, новые кабеля, ставим новые щиты. Далее уже происходит работа с переключением абонентов. Ну вот разбираться в этой, скажем так, паутине. То у нас сейчас порядка 39 человек. На этой неделе еще приезжают 24 специалиста. Далее будет происходить как ротация состава, так и усиление всего этого. Мы вот на новом районе уже установили порядка 679 приборов учета. Это, получается, у нас 12 многоквартирных домов уже сданы. Вот. Сегодня у нас в работе еще 7 домов. Наращиваем объемы, количество бригад по мере необходимости для того, чтобы уложиться в поставленные сроки. В течение марта, я думаю, мы завершим работу по новому району и потом перейдем уже в район Турбазы, в район Синопа, и оттуда уже будем двигаться в сторону города. Со стороны государства было выделено порядка 700 миллионов рублей. Остальную сумму, которая будет необходима для реализации этих мероприятий в полном объеме, Черноморэнерго берет на себя все эти расходы. И в течение 7 лет у нас заключен договор о том, что мы в течение 7 лет будем поэтапно выплачивать эту сумму. 30 аппаратов для добычи криптовалюты изъяли в Цандрыпше. Аппараты были обнаружены в ходе досмотра автомобиля под управлением Ливана Какубава, зарегистрированного в городе Чемчира. Материалы дела переданы в отдел дознания и таможенных расследований ГТК Республики Абхазия. Герман Кочарава официально утвержден в должности главы администрации Ткорчалского района. Вопрос был рассмотрен в ходе очередного заседания собрания депутатов Ткорчалского района. По результатам обсуждения и голосования депутатский корпус единогласно поддержал кандидатуру, представленную главой государства. 10 римских монет, а также фрагменты античных амфор, древнее стекло, посуду с орнаментом и античный керамический рукомойник нашли археологи на набережной Махаджиров.
Археологические раскопки от кафе «Пингвин» до крепости продолжаются уже неделю. Ирина Богателя расскажет подробнее. На всеми любимой набережной Сухума в ходе ремонтно-восстановительных работ была обнаружена уникальная находка – римские крепостные сооружения, которые относятся к I и IV векам нашей эры. Эти древние стены, хранящие в себе тайну минувших эпох, позволяют нам прикоснуться к истории и культуре, которая формировала наш мир. Уже в течение недели археологами и неравнодушными гражданами ведутся раскопки остатков крепостей римской эпохи для дальнейшего, более подробного их изучения. Как говорит археолог Инал Джопуа, это место в свою эпоху являлось крупным экономическим центром, что подтверждают обнаруженные сотни и тысячи элементов керамики, в частности черепицы, а также фрагменты хозяйственной керамики, амфоры и монеты. Особо ценные и презентабельные для показа находки будут экспонироваться в музее, в то время как остальные находки будут сданы в государственные археологические хранилища для дальнейшего изучения. Уже раскопана, как вы видите, большая часть оборонительного сооружения крепости номер 3. Она у нас построена не ранее II века нашей эры. Вот. Здесь наиболее древним является западное укрепление. Она у нас, значит, относится, ну, конечно, мы еще исследуем, но известно, что она у нас I века нашей эры. Потом восточное укрепление вот, была выстроена немного позднее. И центральное сооружение массивное, как вы видите, стены достигают 2,25 метра. И эти сооружения функционировали на протяжении первых 4 веков нового тысячелетия. Комплекс данный действительно крупный. Протяженность фортификационных сооружений здесь 220 метров. Вот. Ширина их достигает порядка 25 метров. Во время аналогичных ремонтных работ еще в 1958 году советские археологи уже находили элементы этих крепостных сооружений. Однако тогда была проведена только поверхностная расчистка. Полностью изучить объекты не удалось. Крепость засыпали и забетонировали. Археологи надеются, что эта ошибка не будет совершена снова. Для этого они уже готовят проект, который сможет сохранить исторические объекты доступными. Аналога таковых сооружений римского периода у нас здесь нет в городе Види. И это подтверждает нахождение этих объектов в историю, древнюю историю нашего города. Поэтому очень рассчитываем на то, что данные объекты, проект, который мы готовим, будет принят. И, в принципе, понимание такое уже есть. И будут законсервированы, сохранены и доступны для осмотра в последующем. Раскопки – довольно трудоемкий процесс, требующий не только времени, но и хорошей погоды. И несмотря на ее отсутствие, неравнодушные граждане с энтузиазмом приходят на помощь команде исследователей. Как в песочнице. Приятно. Медитативный процесс, всем советую. Хорошая практика, мне кажется, когда привлекают горожан, привлекают интересующихся, прикоснуться к истории, почувствовать свой вклад, даже если вот просто какие-то камушки, песочек там относишь, переносишь. В общем, это приятно. Пришла безо всего, неподготовленная. Вот, даже не успела, честно сказать, купить себе перчатки. Ну, очень хорошо, что здесь все это выдали. Выдали вот мастерок, ведро, кисточки. Ну и вот мы сидим, снимаем культурный слой, вот этот первый, оголяем, как вот, так как мы не профессионалы все-таки, а волонтеры, нам вот доверили пока вот снять вот первый слой, оголить, так сказать, вот эту вот стену. Для успешного завершения столь важной миссии археологам необходимы ваши руки и сердца. Мы призываем волонтеров присоединиться к команде исследователей. Не упустите шанс внести свой вклад в сохранение исторического наследия нашей страны. Работы ведутся с 10 утра до 6 вечера в хорошую погоду. В этот промежуток времени каждый желающий может прийти и предложить свою помощь. Ирина Богателя, Константин Парулова, Абхазское телевидение. Первая партия гранитного камня и фонарей прибыла в Сухум из Башкортостана в рамках реконструкции набережной Диаскуров.
Работы поделены на участки, которые курируют и финансируют российские регионы. Это Татарстан и Башкортостан, а также Сухумский аэропорт и абхазские бизнесмены, работающие в Российской Федерации. Приехала первая партия камня из Башкирии. Привезли фонари из гранита. Должен сказать, что очень долго выбирали камень, много образцов привозили. Но сухумцы выбрали самый лучший камень, самый светлый из всех, что добывают в России. Красивая получится набережная, сохраним исторический облик. Должен сказать, что все, что за последние тысячелетия сделали люди, сохранился только гранит или мрамор. По поручению главы администрации города Сухум Тимура Агарба началась установка мемориальной доски на доме Фазиля Искандера в столице. Ко дню рождения Фазиля Абдуловича планируется церемония и ее открытие, которая пройдет по адресу город Сухум, улица Фазиля Искандера, номер 43. Тимур Агарба поручил домуправам повысить качество взаимодействия с гражданами. Мэр столицы дал ряд поручений, среди которых также оперативное решение вопросов жителей в целях формирования доверия к органам местного самоуправления. Важна и обратная связь, подчеркнул глава Сухума. Каждого из вас, граждане, должны знать лично, люди должны знать, к кому им обращаться в случае надобности, либо конфликтной ситуации, отметил Агарба. Также поручено представлять ежеквартальный отчет о проделанной работе в администрацию города. Кроме того, глава столицы поручил усилить работу по сбору платежей за услуги ЖКХ. 3 марта около 14 часов в районе Сочи произошло землетрясение. По данным Европейского средиземноморского сейсмологического центра, магнитуда составляла 4,4 балла. Наибольшие подземные колебания ощущались и в западной части Абхазии. Как отметила климатолог Асида Ахсалба, землетрясения прогнозируются намного хуже, чем другие природные явления. Землетрясения вообще по всему миру происходят ежеминутно. Просто человек чувствует от 3,5 и выше магнитуды. И поэтому эти толчки, они происходят систематически, но по прогнозам вообще землетрясения прогнозируются гораздо хуже, чем какие-либо другие параметры земной сферы. Но хочу отметить, что учитывая те факторы, которые обычно используют при прогнозах землетрясений, да, ожидаются еще толчки в текущем году. Ориентировочно это возможно спрогнозировать на летние, осенние месяцы. Поэтому мы, конечно, не застрахованы, остановить подобный процесс человечество не может. Единственное, главное, чтобы не нарушали, чтобы не способствовали к тому, чтобы мощность подобных толчков, усиливалась, и особенно ударная волна была, чтобы максимальная. Это способствует обычно строительству различных объектов на побережье, когда нагрузка на береговую зону увеличивается, то, конечно же, ударная волна, ударная сила тоже она будет более мощной. И строить большие здания многоэтажные на побережье очень это опасно. Там должны практически учитываться все те условия, которые бы минимизировали ущерб при подобных стихийных бедствиях.
преддверии Международного женского дня начались пиковые объемы ввоза в Россию мимозы, традиционно являющиеся символом этого праздника. С начала февраля сочинские таможенники оформили более 300 тонн мимозы. За последние сутки вывезено порядка 5 тонн золотых цветов, сообщает пресс-служба сочинской таможни. Мимозу везут во все регионы страны. Хрупкий груз требует перевозки в закрытом виде и поддержания низкого температурного режима. Основные поставки мимозы продлятся до середины марта. Проверка транспортных средств с цветочными партиями проводится в приоритетном порядке, оперативном, без выгрузки товара. А сейчас расскажем о погоде в ближайшие сутки. По сообщению Гидрометцентра, 4 марта в Абхазии ожидается облачная погода, временами дождь. В горах дождь со снегом, снег. Температура воздуха ночью плюс 1,6, днем плюс 3,8 градусов. Температура морской воды плюс 9. На этом наш выпуск завершен. Всего вам доброго. До встречи в эфире.